Чтобы реализовать эту идею, Ирина Исакова распорядилась выложить ее декоративным искусственным камнем, имитирующим старинный кирпич. Для того, чтобы из-за температурных колебаний наша облицовка не отслоилась, мы используем очень сильный эластичный клеевой состав. Это термостойкий плиточный клей с прочной фиксацией. Чтобы швы не потрескались и не раскрошились, мы пользуемся высококачественной затиркой. Для природного камня необходим клей с особо прочной фиксацией. Поэтому мы использовали эластичный и сверхсильный клей Weber Витамик Мрамор, который к тому же выдерживает температуру до 85 градусов. Белый полимерно-цементный клей Weber Витамик Мрамор – незаменимый помощник там, где требуется чрезвычайно сильная фиксация.